Слушайте, дети, жила-была кошка на свете, заморская, ангорская. Козел Козлович, как дела? Я вас давно к себе ждала. Мое почтение, кошка. Промокли мы немножко. Застиг нас дождик на пути, пришлось по лужам нам идти. Да, мы сегодня с мужем все время шли по лужам. Привет, мы опять петушку. Благодарю, кукареку. Так, А вас, Лунасетка, я вижу очень редко. ходить к вам, право, нелегко. Живете очень далеко. Мы, бедные наседки, такие домоседки. Здорово, тетушка свинья. Как ваша дружная семья? Спасибо, кошечка. Хрю-хрю, от всей души благодарю. И семья покуда живем совсем не худо. Своих малюток поросят я посылаю в ближний сад. Мой муж следит за домом, а я хожу к знакомым. Сюда пришли мы впятером взглянуть на ваш чудесный дом. А здесь моя гостиная, ковры и зеркала. Купила пианино я у одного осла. Весною каждый день я беру уроки пения. Смотри, какие зеркала! И в каждом вижу я козла! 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 Протри как следует глаза. Здесь в каждом зеркале коза, коза, коза. Вы ошибаетесь, друзья. Здесь в каждом зеркале свинья. Свинья, свинья, свинья. Ах, нет, какая там свинья? Здесь только мы. Петух. И я. Петух, и я. До каких же пор вести мы будем этот спор? Почтенная хозяйка, ты спой нам и сыграй-ка. Куда ты удалилась? Кукареку, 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 куда? Какой прекрасный был ты дом! Какой прекрасный был прием, какой чудесный кошкин дом, какой чудесный кошкин дом, Какая вкусная ира! Какой прекрасный был прием! какой прекрасный дурень, какой прекрасный дурень, чудесный кошкин дом. Какой прекрасный был прием! Что вы перевернулись? Не спасете вы добра, вам себя спасать пора. Вылезайте, кот и кошка, из чердачного окошка. Встал на вид из карниз прямо вниз.
старая жива. У племянничков живет. Домоседкою зовет. Уж такая домоседка. Из ворот выходит редко, ловит в погребе мышей, дома нянчит малышей. Но у меня старый кот. Он совсем уже не